Так и так, прямое включение с места событий. Приобрел я себе новую базу под кастомную клавиатуру Mozgeek M5. До этого была FLE Sport GP 108. Для новой клавиатуры взял себе комплект свечей AKA Fairy Silent. 3 палетки по 45 штук. Вот такие кейкапы себе поставлю на новую клавиатуру. Ну и чтобы собрать все это хорошо, приобрел себе новую отвертку от Xiaomi. Как-то так. Всех с Новым годом!